Так, в общем, мы едем на карты, на профессиональные карты. Ну вот стоит, да, я вижу. 54 плюс, вон. А ну? Не все доедут. Не все. В общем, мы приехали на карты. Тут как раз на парковке стоят Ламборгини и Ламборджини. А здесь трек. Но мы на него кататься не пойдем, потому что надо было, оказывается, бронировать места. Класс. Старый? Вау, я такого и не видела. Охренеть. Я и таких не видел. Ну да. Ну это вообще класс. Эксклюзив. Приехали в кафе, а тут забитая парковка. Там прям паркуются уже на травке. Вот мы не знаем, неужели все эти машины, это все в кафе. По итогу в кафе, которое мы планировали пойти, было полностью забито, а время ожидания 40 минут. Но зато в соседнем кафе с кубинской кухней мы ждали столик всего 10 минут. Так мало людей, потому что мы под закрытие пришли. Вообще это очень большой молл. Тут есть вот прям все, что ты захочешь. А это самый большой магазин для рыбалки и охоты. Прикольно они так все сделали. А это в молле кинотеатр. Он уже тоже закрыт. Ну, наполовину. В общем, мы уже скупились и выходим. Ровно под закрытие. Осталось 10 минут. Понятно, куда мы приехали, потому что когда мы ехали, был красивый закат. Мы доехали, и дождь еще не пошел.
Надо купить лотерейный билетик. Все было хорошо, как вдруг появилась новость, что, возможно, пропадет бензин. И он действительно пропал, но всего лишь на несколько дней. А люди себя вели, как с туалетной бумагой в прошлом году. Что, в свою очередь, привело к большим очередям на заправках, резкому подорожанию бензина. А через пару дней – квесту по поиску заправки, на которой еще хоть что-то осталось. Нету контента. Где все машины? Мы вчера в пробке для чего стояли? Ну или тут бензин закончился? Одно из двух. Учитывая, что там ноль машин, я думаю, там. А, да, там стоят конусы. Да, закончился бензин. Ну, а мы едем просто в магазин. Мы заправились вчера. Мы молодцы. Ну, смотри, какие костюмчики. Да, для мафиози. Для мафиози. Розовый, блядь, вот. Это прям вот отсюда не этот, он прям тут скуплялся. Так а шапки уже спиздили. А вот смотри, какая тут шапка. Для крутого пацанчика.